Приветствую зрителей своего канала. Сегодняшнее наше видео посвящено знаменитой песне «We wish you a Merry Christmas», то есть мы желаем вам веселого Рождества. И мы поработаем сегодня со словами этой песни. По-английски слова это будут lyrics. И, соответственно, при желании вы сможете сами напевать эту песенку и уже понимать, о чем же здесь поется. Конечно, мы упоминали эту песню «We wish you a Merry Christmas». Мы желаем вам веселого Рождества, когда у нас было видео, посвященное тому, почему же мы поздравляем друг друга именно этой фразой «We wish you a Merry Christmas». И мы там упоминали, да, что эта фраза появилась в знаменитом рождественском гимне в 17 веке и постепенно она становилась все более популярной. Ну, а песня, как вы понимаете, до сих пор популярна. Ну, и сейчас вот мы разберем с вами слова этой песни. We wish you a Merry Christmas. Мы желаем вам веселого Рождества. И при желании вы уже сами сможете ее напевать. Первая фраза. We wish you a Merry Christmas. То есть мы желаем вам веселого Рождества. Она повторяется еще раз, то есть дважды. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Следующее. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Мы желаем вам веселого Рождества и счастливого Нового года. Далее идет фраза. Good tidings we bring to you and your kin. То есть good tidings – это благие известия, мы можем это перевести, либо хорошие новости. We bring – мы приносим to you – вам and your kin – и вашим близким. Еще разочек. Good tidings – хорошие новости, благие известия. We bring to you and your kin – мы приносим вам и вашим близким. И идет дальше фраза. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. То есть мы желаем вам веселого Рождества и счастливого Нового года. Следующая фраза. Oh, то есть да? Bring us some figgy pudding. Bring. Принесите нам some. Немного. Ну или слово some можно вообще опустить при переводе. Figgy pudding. То есть пудинг с инжиром. Принесите нам пудинга с инжиром. Или просто пудинга. Oh, bring us some figgy pudding. Эта фраза повторяется 3 раза. Oh, bring us some figgy pudding. И дальше, после 3-го раза идет такая фраза. And bring it right here. И принесите его прямо сюда, прямо сейчас. And bring it right here. Дальше, 4-я фраза, которая уже у нас была, она повторяется еще раз. Good tidings we bring to you and your kin. То есть хорошие новости мы приносим вам и вашим близким. И снова же таки, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Мы желаем вам веселого Рождества и счастливого Нового года. 5-я фраза. We won't go until we get some. И мы не уйдем, пока мы не получим немного. Имеется в виду пудинга. Эта фраза повторяется 3 раза. We won't go until we get some. We won't go until we get some. Мы не уйдем, пока мы не получим его немножко, этого пудинга. So bring it right here. Поэтому принесите его прямо сюда. Далее, 6-я фраза, тоже она у нас была. Good tidings we bring to you and your kin. То есть, хорошие новости мы приносим вам и вашим близким. И we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Мы желаем вам веселого Рождества и счастливого Нового года. 7-я фраза. We all like our figgy pudding. Нам всем нравится наш пудинг с инжиром. Эта фразочка идет 3 раза. We all like our figgy pudding. И еще раз.
We all like our figgy pudding. То есть нам всем нравится наш пудинг с инжиром. With all its good cheese. И с хорошим сыром. И далее у нас идет фраза, которая тоже уже повторяется не один раз. О новостях, хороших новостях. Good tidings we bring to you and your kin. Хорошие новости мы приносим вам и вашим близким. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Соответственно, мы желаем вам веселого Рождества и счастливого Нового года. И в конце снова поется. We wish you a Merry Christmas. Мы желаем вам веселого Рождества. Эта фраза дважды пропевается. We wish you a Merry Christmas. И we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Мы желаем вам веселого Рождества и счастливого Нового года. Ну, вот такая песня. We wish you a Merry Christmas. Да? То есть теперь вы уже знаете, о чем тут поется, и при желании сможете разобраться с этими словами и тоже подпевать или петь, допустим, в караоке эту песню и получать удовольствие. Так, а сейчас мы посмотрим с вами на мешочек номер 6 и почитаем нашу фразу, которая у нас тут заготовлена у меня. Да, фраза номер 6. Christmas, all roads lead home. То есть at Christmas, в Рождество, со словом Christmas участвует предлог at, используется вместе с ним, at Christmas, all roads, все дороги, lead home, все дороги ведут домой. То есть получается, что на Рождество, в Рождество, все дороги ведут домой. Такая у нас сегодня была фраза. Я надеюсь, она вам показалась интересной. До новых встреч, друзья!